У 2014 році на музичному Олімпії Запоріжжя з'явилася ще одна цікава рок-група. Власне, представники якої сьогодні в нашій студії гурт називається ДС Дмитро Шевцов, власною персоною. Сидить посередині. Це вокаліст, також гітарист. Є у нас гітарист Євгеній Ліпман, також Емільон Лаван'єр. Лавальєр. Лавальєр і також Радіон Максименко. ударний. Так. Вітаю хлопці в вашій студії. В нашій студії хочем, Хочу дізнатися, чому така назва? Я знаю, що вже ми знаємо, чому, як розшифровується ця назва, але вас троє. Чому, наприклад, там, не радіон назвали? От саме Дмитро Шевцов. Насамперед у нас більше, ніж троє, нас. Четверо. Четверо. Да. І случилось все совершенно предсказуемо. Що у нас є басист, який на да. сьогодні да. не прийшов. Да, мы ему просто не сказали, куда идти. Случилось все на самом деле самым естественным образом. Дело в, том, дело в том, что в 2014 году был, были запланированы гастроли моей предыдущей команды, которая называлась Bad. Мы должны были ехать в тур как полноценная группа. Крывые их? Нет, это был бы всеукраинский все тур, в котором были запланированы другие города. Но так как это предполагало определенную работу, очень быстро музыканты поняли, что им этого не нужно. Так часто случается, очень многие группы распадаются на этапе создания первого альбома, на этапе его выпуска или на этапе первого тура. То Это Тут не спрацювали, что-то что э, не вышло. Видимо, в течение 8 лет совместной работы, да, не сработались. И мне пришлось закрывать эти дыры самому, так как города были уже назначены, а музыканты были не в состоянии отработать их. Поэтому э, вместе с Евгением, с его группой на тот момент, мы отправились по этим городам давать концерты, и по возвращению из города, если я не ошибаюсь, это был Днепропетров, да. да. По возвращению из города Днепропетровск с мне сказал, что почему бы не сделать полноценную команду для этого дела? Я подумал в течение буквально 24 часов понял, что это отличная идея. И мы собрались в эту команду, но поскольку это мой сольный проект, он был назван именно так. Причем у него даже не было никакого названия. ДЭС это фактически не название. Это просто наше, наше сокращение чтобы не говорить вот этот проект. Поэтому так Евген, называют. пульс сознания. И там, где вы были, ну, один из основоположников. Скажите, будь ласка, как работать под керівництвом лидера Дмитра вполне, Шевцова? Вполне спокойно. Попробуй только плохо сказать. Не, на самом деле группа Пульс сознания, к сожалению, прекратила свое существование. И она уже не повернется, то есть ты навиделись уже нет нет группа да она не вернется максимум я начну свою сольную карьеру это болезнь она передается. да это болезнь которая передается на самом деле мы с Димой это обговаривали но я пока только в размышлениях и если это будет чисто сольно меня в плане акустики это будет музыка. А касательно работы с Димой, вполне спокойно. Я не конфликтный человек. Посчастливо вам. Ну, наверное. На самом деле, Женя на ну, не конфликт. Родион, стр... они вот загорели тут правду, скажут? Он полтора месяца играет с нами, он еще многого не видел. Он еще Моя не знает, мире. почему нам пришлось разойтись со старым барабанщиком. Может быть, и ему придется. Ты знаешь, нет, Женя на неконфликтность решила много разных проблем на самом деле в свое время, потому что были проблемы притирки. Дело в том, что в нашей команде есть три человека, которые являлись в свое время лидерами своих групп. Это я, Женя и ну, наш наш Ну, с лидерами взагалей працювать очень важко. Да, это очень сложно. И я достаточно конфликтный человек. Как часто говорят про украинцев, да, в комнате 9 украинцев, 8 из них лидеры, поэтому невозможно найти Я такого еще никогда не слышал, но я себе запишу. Ну вот, это было достаточно сложно поначалу, потому что все из разных стилей, все со своим подходом, у каждого свое видение. Но О, как стиль видите. Стиль, у вас рок. Стиль, то что мы играем, можно объяснить Чем простыми же словами. Поп -рок. Это уже нет, уже поп -рок. Нет, нет, мы играем рок в самом его сыром проявлении, напрямую усилители, живые барабаны, без сэмплов. То есть это самое самое живое понимание рок-музыки. Но мы себе позволяем отходы от стиля в любом виде, в котором мы только этого хотим В любом совершенно То есть у нас есть даже момент, где включается экстрим вокал, который использует Женя То есть если мы чего-то хотим, мы просто берем и делаем это В один момент была написана песня, которая называется You Never Will Go Это самая легкая песня наша на сегодняшний день И э, можно сказать, что это поп-песня В ней практически нет ничего от рок-музыки Просто мы хотим это играть и мы это играем с приводу акустичного концерта, я знаю, что у вас есть планы, или уже выбрали дату, место проведения... Мы репортуар? периодически проводим акустические концерты. А часом, в, в ближайшее время... Вообще, в ближайшее э, время. Вообще мы на сегодняшний день решили сделать небольшой перерыв. Дело в том, что мы как... Э, перерыв музыка... в, в, э, в общественной выступ... деятельности группы. Угу. В концертной То деятельности... Кто вы тараспишите, Чаще всего для этого... Да. Мы... Роблю мы, скажем так, мы готовимся к тому, чтобы выложить э, миру то, что мы готовим для него. То есть э, нам необходимо время для того, чтобы создать полноценный промо-материал. Нам необходимо время для того, чтобы записать полноценный альбом, который требует мало того, чтобы вложить свои. Вообще не полноценного альбома, вы уже его давно пишете и. Мы пишем его недавно. Записываете. Мы пишем его совершенно недавно, С 2014 но. 2014 года. Нет, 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 нет. С 2014 года мы только собрались и начали накапливать материал. На сегодняшний день мы начали запись, начали запись на студию Nas for All э, в июне месяце. И У нас есть видео с вашей студии, больше -менше. Это как раз и есть студия Nas for All. Вот это там, где вы пишете э, да, да. свой альбом. Это студия наших друзей и замечательной команды Fever Pitch. Кстати, мы с ними собираемся давать совместный концерт. Прямо сейчас на моей странице идет голосование за него. Вот это наипопсовейшая ваша песня. Нет, это не она, но одна из них. Давай ты послушаем. на мой взгляд, дуже схожи на один запорожский рок-гурт Вполне возможно. Есть что-то спильного. что Вас сравнивают с кем в загаде? украинских, световых? Нас все время сравнивают с Nickelback, с группой Cedar. Некоторые люди сравнивают с группой Metallica, но это за счет старых песен, которые я еще писал для команды Bad. Вот с Marshmallow сравнили в первый раз. Но я считаю, что это абсолютно нормальное дело, поскольку я не придумал играть на электрогитаре равно как я не придумал играть с барабанщиком. Мы не придумали рок-музыку. Мы просто взяли чужой опыт и используем его для того, чтобы создать что-то новое. Точно так же делать все остальные, поэтому равно как эту студию придумали не вы, не вы придумали вести так именно в таком виде эту передачу. Каждый берет... берет... Вы знаете? Я за вами слежу. Каждый берет чужой опыт и переносит его. следы. Рок-чип Киев. Я поняла ваш так, тому я вас прервала. Рок-чип Киев, скажите, пожалуйста, выбрали вы уже песню, или как свои возможности оцениваете? Вы не могли бы еще раз перефразировать, потому что я не до конца помню. Фестиваль Фестиваль. Роб... Рок-чип Киев. Ки Киев. Ну, Судя по всему, это тот фестиваль, на который мы сейчас отбор проводим. Да, я... да, отбор. Мы к фестивалям относимся очень так осторожно. Дело в том, что в последнее время очень много фестивалей проводится, и каждый из них требует голосования через ВКонтакте. Мы очень не любим напрягать наших слушателей. Facebook. Где как? Мы не любим напрягать наших слушателей. Не спамим, никого не заставляем голосовать. Я выложил эту голосовалку. Нас выбрали. Это же реклама: пиар. За рахунок пиара зараз все Это даже не пиар. Поверьте мне, на слово это вообще не пиар. То есть, э, учитывая то, к чему мы уже успели прийти за время работы с группой BED, это ротация на трех американских радиостанциях. О, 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 это предложение от французского Конкретно. лейбла, от немецкого лейбла Red Lion. Причем немецкий лейбл Red Lion, когда получил наше демо, сказал, то -то я буду гордо, что взагалі тут спорят с вами находятся. Они, они сказали: У нас нет места сейчас для нового проекта и отправили сами наши данные французам, чтобы те нами занялись. То есть на фоне всего этого, вот это вообще не пиар ни разу. Просто, ну, какие-то Давайте, шалости. да, перерахуемо. Зараз в ротации ваши песни, ваши композиции, где? На, на трех на, американских трех радиостанциях CML, Ghost Radio и... Э, Power 92. СНД, так кош. Э, Нет. Россия, почему? Россия. Россия, да? Да. Metal А. Маэстро радио. Маэстро радио. Мы даже не считаем. Нет, да, <свят> ну И три <Зачан, 3> станции <свят> в Украине. Дело в том, что уже, уже <свят> так богато всего. Не, хорошо. не, не, дело не в этом. Дело в том, что это все не имеет никакого практического применения. Вот на, на самом что деле. деле если, делать? например, из Америки люди писали писали диджеям, диджеи потом все это передавали нам. Если я на на сайтах этих радиостанций видел сообщение о том, что поставьте, пожалуйста, вот этих пацанов, то СНГ к этому вообще не имеет отношения. У нас радиостанции не имеют никакого веса. Как вы туда то Через интернет? Через постель, конечно. Ну, крим. Я очень активно искал людей, которые заинтересуются нашей музыкой. Я скидывал им свои песни, Будучи уже, Конкретно а те, люди, какие Будучи да, уже одиноким музыкантом. Пролоббивать про ваши интересы. Да, конечно, на, на конечно. На но я делал это исключительно с обычными людьми, которые не имеют отношения к музыкальной индустрии. Эти люди посылали песни дальше, своим друзьям, рассказывали, рассказывали, находились люди. Нашелся музыкант э, Майк из Германии. Он сказал: мне понравилось то, что вы делаете. Я помогу, я договорюсь. Он отправил наши песни э, диджею из Америки, который называет себя Cyber Music Lover. Он мне отписался буквально через пару минут, сказал мне все нравится, давай еще. Вот так. То есть если А с... далее уже Да, дальше все было проще. Потом добавился его товарищ с другой радиостанции, которому он же отправил в тот же день песни. А с СНГ все сложнее. То есть тут надо уговаривать. А уговаривать мне никого не собираемся. Я красивее оставлюся до вашей творчества. Хорошо. Не, Хорошо. Не, не в зависимости от того, что вы украинцы. Дело в том, что люди индустрии вообще не смотрят на это. Вообще не смотрят. То есть им все кисный, гарный продукт подобается, беру, не важливый Да. Так. Вот, кстати, это тот момент, который мы сейчас прорабатываем, почему мы взяли эту паузу. Мы именно собираемся довести продукт до того момента, когда его можно отдать на рекламу и заниматься им. Потому что на сегодняшний день мы являемся просто таким себе... Конгломератом, который использует человеческие ресурсы и технические ресурсы для достижения минимальных целей. Мы даем концерты, у нас прибавляется слушателей. Мы э, рел сделали релиз через лейбл Status V своего сингла Around My Head, который в принципе, ну это можно сказать не релиз. Официально он никем не учитывается, то есть в билборд с таким не попадешь. Ні в комусь випадку. От дуже мене цікавить вже про ваші досягнення. Трішки ми так зачепили. Я вже горда, що стою перед вами. Хочеться про вашу внутрішню роботу. Я так розумію, ви там і цар і Бог все робите, пишете пісні, музику, все записуєте, спілкуєтесь з журналістами, лабіюєте. Хлопці, чим ви займаєтесь? Діло в тому, що крім планувався як сольний проєкт. Тобто Женя. Скорее сложно не делать, чем делать. Мне приходится иногда его сдерживать. Я надеюсь, девушкам не приходится. И э <сíck> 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 дело в том, что он как лидер стремится постоянно вперед, вперед, вперед. У него постоянно какие-то новые идеи. Это чудесно, но некоторые идеи не подходят для проекта. Я все это фильтрую, пропускаю через себя, и все-таки я более опытен в том, что мы делаем все-таки пройдя через те дебри, которые я проходил с группой Bad, пытаясь добиться контрактов, пытаясь добиться э, ротации, я видел больше. Вы справняку шоу-бизнеса. Я звонил лично, беседовал с менеджерами команд Bullet from a Valentine, с менеджерами группы Nickelback. Nickelback. Я звонил на марса. Да, я звонил э, на правда Universal. Говорит, правда говоришь? Абсолютно правда, я присутствовал при этом. То есть прямой контакт. И, естественно, я немножко лучше вижу эту ситуацию. Вот. Поэтому мы объединяем свои усилия и получаем высокий результат. В данный момент у нас вот, есть новый барабанщик, его зовут Родион, он присоединился к нам совершенно недавно. Он э, был музыкантом группы, в которой в свое время играл Женя, потом он служил в украинской армии, теперь он вернулся и работает с нами. Допаленно и... Церковные смеются. Да, есть такое. Дело в том, что он еще не успел до конца вписаться в жизнь в принципе, потому что армия, учеба. А ты плануешь, Родион, далее творчество свою связывать вот с этим Конечно. коллективом? Конечно, уходить уже не собираюсь. Не собираешься, то есть уже вкореняешься потихоньку. Да. Планы есть какие-то у тебя На них есть тоже, да. Собираюсь с ними до конца держаться. Ну, у меня еще параллельно тоже есть свой небольшой такой проект, ну, пока он останется в секрете. Ну, я думаю, вы поедете в тур, чи вы едете в тур. Все право, мы, мы, да. мы приостановили в данный момент эту деятельность. У нас вот только закончился первый этап. И когда начнется второй этап тура, мы еще пока не можем сказать. Дело в том, что нам mm -hmm. нужно закончить работу над альбомом в первую очередь. Это сейчас То самое главное. Да, конечно. Спередовая. Конечно. Как прошел первый этап? Подружу. Трудно. Очень трудно, поскольку... К сожалению, с организаторами очень непросто работать. Дело в том, что мы на сегодняшний день находимся в достаточно выгодном положении. У нас есть все необходимые технические ресурсы. У меня есть своя собственная репетиционная студия. У нас есть технически все для того, чтобы организовать концерт и реализовать его. И когда мы договоримся с тем или иным организатором, мы заранее требуем лайнап и заранее требуем райдер для того, чтобы мы могли технически в него вписаться. Если мы знаем, что будут стоять такие-то, такие-то усилители с такими-то, такими-то кабинетами, приблизительно ну, и зная характеристики, звуку, да, приблизительно зная да. характеристики, мы знаем, что именно из нашего барахла нам нужно взять туда. Но иногда приезжая в город, оказывается, что того, что нам говорили, там просто нет. Ну, это да, э, такие. Особливості минусы турів, які я думаю відбуваються і стаються з будь-якими виконавцями, Пожалуй, да. а, бажаю вам поменше. Таких негативних наслідків бажаю Спасибо. вам гарно записати альбом. Ви, гурт, який подає великі великі надії, хоча вже транслюєтесь на в США і інших країнах. Дякую, що завітали нашу студію, що зійшли з, з, з неба до нас в нашу скромну обітір. Ще чекаємо вас уже з альбомом. Я вже трішки стаю вашою фанаткою, і дуже хочу подивитися ще одну ще один кліп, ще одне невеличке відео з. Вами, а ми прощаємося з вами, дорогие телеглядачі. Кохайте, мандруйте, бережіть одне одного. Зустрінемось уже наступної суботи. Щасли.